Всем привет! Сегодня у нас на обзоре новинка от производителя шуйские печи. Печь-камин Купечник 100. Данный производитель уже много лет выпускает как банные печи, так и отопительные. Отлично себя зарекомендовали печи Купечница 100 и Купечница 200. Они представляют собой классические чугунные колосниковые буржуйки. Обзор на каждую из них есть на нашем канале. И вот теперь в линейке шуйских печей появился чугунный камин с подовым горением. Основным отличием подовых печей является отсутствие колосника. Воздух для горения подается сверху. Это увеличивает длительность горения, что в свою очередь положительно влияет на расход дров. На одной закладке печь может проработать 6-8 часов, не придется каждые полчаса бегать за дровами. Да, эффективность нагрева будет меньше, но экономия дров, щадящий режим эксплуатации и красивая игра пламени часто перевешивают при выборе отопительной печи. Еще одним отличием является закладка дров. В колосниковых печах вниз ложат щепки и бересту для розжига, а сверху большие полежки. В подовых печах все наоборот. Внизу располагаем толстое поленье, а над ними щепки и бересту. И разжигаем печь сверху, а не снизу, как в колосниковых печах. Да, вы можете возразить, что удалять золу намного удобнее с помощью зольного ящика в колосниковых печах. Не могу не согласиться с этим, но полностью удалять золу в подовых печах не нужно, даже не рекомендуется. Обязательно необходимо оставлять зольную подушку, чтобы угли не лежали на корпусе печи. Дизайн и внешний вид, конечно, дело субъективное, но по отзывам посетителей нашего выставочного зала Купечник 100 притягивает общее внимание на себя. Хотя выбор печей и каминов в нашем магазине широкий. Еще чем сильно подкупают отопительные печи и шуи, это своей монолитной конструкцией. Никаких лишних соединений между отливками здесь нет. И это, конечно, большой плюс. Купечник 100 рассчитан для обогрева помещений до 100 кубических метров. Он изготовлен из российского чугуна марки СЧ-20 и покрыт жиростойкой эмалью. Толщина стенок 13 мм. Масса печи 100 кг. Габаритные размеры вы видите на своих экранах. Можете поставить на паузу и ознакомиться с ними. Диагональ стекла равна 35 см. Очень неплохой результат. Наблюдать за огнем будет самое то. Плюс печь имеет систему чистое стекло. Мы видим с вами наличие двух дефлекторов, нижнего и верхнего. Стекло будет оставаться всегда чистым. У этого камина я нашел только один минус. Это расположение на задней стенке и регулировки подачи воздуха для дожига пиролизных газов. Не очень удобно будет тянуться за печь. Хотя если отрегулировать один раз подачу воздуха в среднем режиме, не нужно будет постоянно туда лазать. Кстати, не показал вам, как устроен дожиг. Для этого вытащим отбойник пламени. Он выполнен в форме уголка. Его толщина 2 см. Очень толстый и тяжелый. Его роль не только как отбойника пламени, но и также он закрывает канал, по которому воздух поступает вверх топки. Диаметр дымохода 115 мм. Дополнительно я бы посоветовал приобрести чугунную стартовую трубу. Она забирает на себя основную тепловую нагрузку с дымохода и служит дополнительно теплоаккумулятором. Рассказывать, что этот камин является по цене одним из самых доступных, я вам не буду. Можете сами в этом убедиться, перейдя на наш сайт по ссылке в описании. Если у вас остались какие-нибудь вопросы, пишите в комментариях, с удовольствием отвечу. Понравилось видео? Палец вверх. Всем пока и до новых встреч!